Вот и наступил момент, вы уже выпускники. Выпускники, выпускники. Детство быстро пронеслось, ваши школьные деньки. Все позади, все позади. На старте вы, так давайте смелей вперед, смелей вперед. А мы поддержим, и значит успех придет. Настал черед. Раз, поступить сейчас вы сможете, дети, мы вас так верим. Два, новая глава, ее писать начнете. Три, дружбу ты сохрани, мечту свою береги. Верь всей душой, с проблемой любой ты точно сможешь справиться. Живи по новым правилам. Живи по новым правилам. Нужно себе напоминать. Живи по новым правилам. Есть цель, творить и созидать. Мы такой же путь прошли, эта жизнь знакома нам. Поверьте нам, знакома нам. Вас внутри огонь горит, не подвластен он ветрам. И временам, понятно нам. Настаньте, вы так летите смелей вперед. Большой полет. Раз, прочности запас, займ есть у вас, вы же наши дети. Два, кругом голова, так трудно отпустить вас. И три, доброту сохрани, мечту свою береги. И помни душой, всегда есть путь домой, со всем поможем справиться. Живи по новым правилам. Живи по новым правилам. Нужно себе напоминать. Живи по своим правилам, и мы тебя сможем понять. Если качаешь ты в такт головой, четко мы стартанули. Всех прокачает музончик крутой. Родители руля. Танцуем и входим во вкус. Вы классные дети у нас. А спросите вы почему? Так мы же все классные папы и мамы у вас. Не хуже мы дочек сынов. Смотрите, как чувствуем ритм. И сбрасывать нас со счетов не стоит, ведь мы же крутые родители точно у вас. Можем мы зажигать и вот так танцевать, и вот так зажигать, и вот так отжигать. Я не старий тата, я молодий дедусь, а внукою Даринкою дуже я горжусь. Вона в мене вродлива, розумна, справедлива. А їй завжди щастить, а вам бажаю, друзі, знайти себе в житті. Ніколи не здаватися, завжди вперед іти. Не знаю, як мій український, бо я діду з Баку. Ланеньку Україну дуже я люблю. Азізлар, йолдашлар, ушаглар, вегазлар. Сидять табрики дверям, Дарина навяси, мянчок сивірям. Спасибо педагогам, тем, что учили вас. За то, что воспитали, хороший, дружный класс. За то, что не жалели ни времени, ни сил. Спасибо вам еще раз, и пусть вас Бог хранит. Закончена школа. Безмерно мы рады, и дети поступят туда, куда надо. Так что будем делать? Танцуем и входим во вкус. Вы классные дети у нас. А спросите вы почему? Так мы же все классные папы и мамы у вас. Танцуем не хуже сынов. Смотрите, как чувствуем ритм. Блестят стекла наших очков. Сегодня зажжем выпускной у детей у нас. Радуйтесь сейчас, молодость – это прекрасное время. Два, добрые слова для вас всегда найдем мы. Три, силу обрети, мечтай, люби, помни душою мы. Рядом с тобой со всем поможем справиться. Живем по новым правилам. Живем по новым правилам. Нужно себе напоминать. Живем по своим правилам, чтоб счастьем жизнь наполнять, чтоб мир любовь отдавать.
любить, творить, побеждать. Живем по своим правилам. Любить, мечтать, вдохновлять. А спросите вы, почему? Так мы же все классные папы и мамы у вас. Не хуже мы дочек, сынов. Видите, как чувствуем ритм. Там получается... Да, я поняла. Да. Давайте еще раз, короче, просто. Да. Еще раз опустили. Смотрим вот сюда. И зашли. И раз. Чуть-чуть выше. Опа, есть. Да? Все, отлично. Улыбаемся. Можем мы зажигать. И раз, и вот так танцуй. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Немножко плечиками, плечиками чуть-чуть. О, хорошо. Живи по новым правилам. Нужно себе напоминать. Оль, подпрыгни еще вот. Ноги свези. Ага, да. Можно даже боком. Боком и коленки поджав. Ага. Есть? Достаньте, выдадите скорее вперед. Большой полет. Раз, два, три, четыре. Раз, живем по новым правилам. Нужно себе напоминать. И вот так отжигать. Так, что будем делать?